И как ваши справа. Не услышал, повтори. Я говорю, как ваши справы? Что на Вы звёздки? Война у нас. Яка? Ты что, вчерашний? Сво? Ты что, вчерашний? Ну и и, да, и Сво. Какой нафиг Сво? Как-то ваши дни да, Сво гибнут по особому пританцовывая ну, Что? О. Или, или вы все обсираетесь сказать войну войной назвать? Уже Путин сказал, это война. А вы все ему тут вот, вот, вчерашние боитесь, что? А ты что? Не можешь размалять и держал? Не могу. Я из Донецка. Я русскоязычный. Ты размоляешь. <говорить> Москальскую. Да, да, оккупанта. Да. А ты, ты, откуда, а ты? откуда? Из Донецка. А ты что, Донецк знаешь? Так знаю. А сколько районов в Донецке? Ой, блин, угу. я уже не помню. Да, когда не знаешь, тогда и не помню. Я сам из Луганска. А, я да. сам из Луганска. А, так что, ты предатель? Я как Ха, обычный зрадник. Предатель. Зрадник. Ага. А ты из Витки? Я из Донецка, что тебе сказал. Самого. Самого. Данечка. Конечно. Вот ну, смотри. Знаешь, чья форма? М? Чья форма? Такие купить можно. Пойди купи, пойди купи, и я посмотрю, куда ты пойдешь купишь. Вот так. Пойди купи Луганскую зарю форму. Что? Любые магазины это ага. все можно сделать. Что такое комброд? раз Камброд что такое Камброд? Не знаю. Так ты с Луганска? И, И ты не знаешь район Луганска? Не знаю, я. О, интересно, давай поговорим. Рейка. Рейка а ты где? Ты родился? Где живешь? Ты же сказал, ты в Луганский. Ты редко был в Луганский? Первомайка. Первомайка. Что такое ПЭМС? Что такое ПЕМС? Ну, раз ты с Первомайки. Первомайки, у нас Вот завод был. Э, у металлургии это. Что такое ПЭМЗ? Знаете? Что такое ПЭМЗ? Я тебе четкий вопрос задал. Я тебе другой скажу. Э э э Серафонный завод знаешь? Ты можешь ответить мне на мой вопрос? Ты ответь на мой вопрос. Я, э э э я, не житель, э завод, я же не житель Первомайска. А я, я, я житель Донецка. А я проверяю тебя. Что такое ПЭМЗ? Знаешь или нет? Нет, не знаю. Ты не житель Первомайска. Ну, я констатирую факт. Ты брехло какое-то непонятное. Ну, какой? Ты сказал, ты из Луганска, ты не знаешь все-таки районы. Луганска. завод. Знаешь, целицы они льют. Я тебе скажу так, ты не знаешь... И ваш любимый олигарх льет металл, лил до 2014 года. Какая шахта у вас есть в Первомайске? Ну ты с первого мая. Давай сказал. начнем на том, что ты мне скажи, что такое ферросплавный завод и покажи на видео, потому что ты блогер, ты знаешь. Ты, ты, ты слышишь, что ты сказал? Скажи, что такое ферросплавный завод? Это ферросплавный завод. Ну то ну. понятно. Ты покажи. Как, как то, я тебе, что я, как где я тебе он находится. Как я тебе покажу? Запросто у тебя гаджет есть? Нету. Бедный ты сидишь на те на компьютере и у тебя нет телефона. Это, Я, сижу это на... Я сижу на компьютере. Да. И ну... у тебя нету, получается, телефона. Давай предположим, что у меня есть телефон. Что тебе на нем показать? скажи, где находится первоглавный э, завод города Стаханова. Так, подожди, ты со Стаханова? Да, не в том дело. Я работал там. Ты, я тебе помню, о чем спросил? Ты откуда сам? Ты сказал из Луганска. Я понял, что ты не из Луганска. Потом ты сказал из Первомайска. Я понял, что ты не из Первомайска. Ты из какого? Во-первых, ты не, ты не перебивай. Я сказал Первомайка и ездил на завод работать. Подожди, ты... И покажи, жил... пожалуйста, на Пер... завод. Ты в Первомайске жил? Да. Что такое ПЭМС? Ну, каждый, мне кажется, дворовая собака знает, что такое ПЭМС в Первомайске. А мне похуй. Я, я знаю. ничего не знал. И Стаханове я, я знаю, знал. я знаю, я понял. Покажи... Покажи, пожалуйста, где находится завод Перосплавный. В городе Как, э, как ты, видишь, где, как ты видишь мои действия по показу? Ты просто сейчас говоришь, что я там не жив. Он Сказать значит, честно, я завод. не знал. Я не знаю ни Стахановы, ни Пермский. Луганская область. Я Стахановский, Стахановский завод перерасплав. Что тебе показать? Ну Стахановский ну, вот. завод пиросплав. Что тебе показать? Показал. Дальше что? Центральный. Центральный, получается, в Стаханове мы тоже ездили. Называется Ника. Ты футболист, что ли? А нет, это клубешник. Клуб? Где мы тусили постоянно, блядь. А, ты, ага. ты, ты тусовщик? Ну. На кем работаешь, тусовщик? Чем, чем на хлеб зарабатываешь? Спекулянт. Спекулянт? Форцовщик? Что там? Чем барыжишь? Ну, как правило, в Украине говорят, барыжу дверями. Не услышал, чем еще? Дверями. Дверями? Да. В России я менеджер по продажам. Менеджер по продажам. А где ты в России работаешь и живешь? Воронеж. А что ж ты в славной республике своей волшебной не остался? Что? Ты же голосовал, чтобы... Эй, эй. Ты же голосовал, чтобы отделиться там, свободное, сейчас как заживем. И в Воронеж убежал. Почему? Я живу. У меня бесплатная медицина. Во-первых, раз. Почему ты не живешь там, где ты жил раньше? Что случилось? Ты же войну притащил в свою страну? Давайте... В область притащил, свой город притащил. И оттуда взял смотался. Почему? Надо жить же там. Ты же хотел Россию. Ну так живи в Стаханове при России. Чего что там не живешь? Я купил квартиру. Где? При Украине я не мог купить где квартиру. Ты, где ты купил квартиру? В Воронеже. А в Стаханове чего не живешь? Там у меня съемщики живут. А Что ж ты? ты ж притащил, Я купил и там квартиру. Ты, ты притащил там и... ты притащил войну в Стаханов и оттуда убежал. Почему? Войну. Конечно, войну. Притащили вы войну. Мы притащили войну. Мы Украина. Стаханов, вот у Украина. А Лучшего друга, брат, умер от вас. Как это он умер от нас? Его убили? Конечно. На войне. А кто наш город обстрелял? Россияне. А то ты не знаешь. Ураганами, да. россияны. А для, россияны, чего, а для, как для чего нам ваш город был обстреливать? Андро для чего украинцам обстреливать Украину? Какая логика? Потому что мы только вступили в ЛНР. И вы охуярили нашу Ого. Какой вступили? Что такое ЛНР? У нас был город, получается, каза, казацкая община. Мы как только приняли. Да, казацкая то, община. Что мы вступаем в. Да. Кто такие казацкая община? Что за такое образование? Какие-то бандюки? Казаки. Кто они такие? какой их статус, какое право они имели за всех людей принимать решения. А ты что? Вот это... А что? И вот это начинаешь. Ну так я спрашиваю, по каким законам жил ваш город? По украинским? По украинским ну, жил. Ну а потом какие-то бандюки то... пришли и начали... Свою... Да. ну, а потом, а потом в итоге... Ну, в итоге кто? Что сделали? Когда... Расстреляли наших ребят. Где расстреляли ваших ребят? При. при... Где ваших ребят расстреляли? Недалеко от Первомайки. майки. Что они там Мы делали? Тогда... Что, ребят... Что там ваши ребята делали около Первомайки? Они пошли разговаривать. Угу. Получается, с этими полезными, с военными. Так на тему и вот а мне... на, какую, на, какую, тему разговаривать? Насчет то, что нападение Напад... было. Нападение на наши города. Нападение на ваши города. Для чего нападать на ваши города? Там видно, кто Ну, это у Турчинова спросить. Подожди, а там, наверное, сидели люди с оружием. Ребята просто пришли, их расстреляли и все. Подожди, Давай же ответь мне. В вашем городе сидели люди с оружием и туда направили армию. Правильно я понял? На то время еще люди с оружием не были. Подожди, а менты, а местные военные там же были у вас воинские части? Это все было, но, но... в итоге. А где оно делось? Просто вопрос. Зачем вы? Вопрос. Куда делись менты? Прошли... Куда делись менты? Куда делись военные? Ну, если менты, менты, они не хотели. Не хотели вообще. Не хотели. Они еще городелы не сдавали. Не сдавали и кому? Получается. Не, не сдавали кому? Местного ополчения. А полче... А кто такие местные ополчения Местные жители. То есть, это местная какая-то была тата, собралась против законной власти. Давайте повоевать. я вам скажу. А во Львове, когда еще вот до Донецка взяли, Ни городелы, ничего там не взяли. Отобрали оружие. Там как Там как был флаг Украины, там флаг Украины и остался. А как они имели право забрать Они не, не имели права, их, их наказали. Кто наказал? Как судили их там. Кто незаконно взял оружие, того осудили. Покажи мне статью. Покажи статью. На как тебе показать статью? Другой скажу. Ты скажи, чей вы флаг? расстреляли 100, 100, 100 человек. а ты, ты по методичке. Расстреляли 100 человек. Дальше. А они в том дело, я Россия, вообще, россияне, россияне. я Да я, я тебе докладываю, россияне расстреляли. Янукович их вызвал, специальных полк россиян каких-то там хитрых, для того, чтобы убили на Майдане. Да, ты прав, ты правильную тему поднял. Россияне расстреляли. Ну, это ты сопли жуешь, а почему срезали все де деревья? На, экспер, на экспертизу, Просто на экспертизу. Знает. На экспертизу. Кто сел? Что значит, кто сел? Россияне, их спрятал Путин. Причем здесь? Что значит причем? Я тебе отвечаю, экспертиза, экспертиза установила, что стреляли россияне. И говорят, выдайте нам, а Путин решил... Ты не блогер, блядь, ты ни о чем. Ты мне расскажи, кто захватил... А я Подожди, я слабенький, да. Ты расскажи, кто захватил у вас там отдел милиции. Кто? Никто не захватывал. А куда же милиция Жертв, делась? Нет. Куда же милиция делась? Она просто вышла и сказала, что поддержим вас. Вас? То есть она, и она за вас встала? И вы туда какой флаг повесили? Давай. У нас Украина флаг висел сколько? До 17 года. И ты почему? А что случилось потом? Ты дальше его не оборонял, украинский флаг? Ты же по паспорту украинец? Потому что, Украина что, что? что, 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 что? Украина это Она ты. Украина платила. это ты. Украина это ты. Ну ты же часть Украины. Ну, давай начнем. Мы... Украина что, все давала, газ сдавала. Кому, кому, потом, кому? Пенсии платила. Кому? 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 Оккупантам? Оккупантам? А что, все оккупанты? Прям. Ну, а как ты видишь, смотри, как ты видишь, Разница. советский ну, совет, Смотри, я... я тебе говорю. Подожди, подожди, подожди. Не подожди, подожди. Ни воды, Мы ни света, налоги ни... платили. Платили. мы работали. Вы ходите с оккупированных территорий, будет вам и свет, и газ, и вода. Как только вы с Конечно, оккупантами, как да. с оккупантами, начинаете работать на оккупантов, вы становитесь частью оккупантов. Ну, я тебе другое скажу. Мы налоги платили. Платили. Приедь в Украину, получишь пенсию, воду, газ, все получишь. У нас это все есть. Почему у меня не считается пенсия? Потому что ты предал... Я работал, блядь, я горел. Ты, я ты, ты предал, ты предал свою страну. А не в том дело, когда как? у меня снаряд прилетел от Украины... Почему? Давай подумаем, почему он к тебе прилетел. Не знаю, вы... ты тупой. Вы... Ты тупой, ты тупой, да? Ну ты ж вроде древьями а, занимаешься. Праздновали. Ты ж, ты, вы ты... праздновали. Почему Подожди, ты почему не, не пошел заявление в милицию? Не деребила, не дребила, не понял. Мы, Мы праздновали. Мы праздновали, по, праздновали, по вам праздновали, стреляли. Стреляли. Вы праздновали, гуляли. Я, Я гуляли. на заводе работал и смотрел, как ваша сушка. При соседнему да, городу. Хорошо, хорошо, стреляла. Почему ты не пошел в милицию, заявление не написал? Ты когда-нибудь видел, как самолет летит а, и, слушай, и... Я... Я... боеприпасы? Я видел. Значит, у меня к тебе вопрос. Ты как житель Украины, почему не пошел, не написал заявление на ту сушку, которая стреляла, боеприпаски, дала? Ну ты же украинец. Официально ты пошел в милицию написать. Я, было... видел, я видел. Просто Что? ваш любимый Что? Что? непризнанный президент этот или призыв, или призыв, Он да. просто сказал, ебать, и кого кого? кого, кого, кого? Может, тех, кого оружие взяли незаконно? Ага. Ага. И все. И все. Вот такая беседа. Понимаете, да? Потащили войну. Пацанчики захватили казаки, вся вот эта возня, они притащили войну, он в Воронеж смотался. Занавес. Канал Папа Радио, подписывайтесь. Тут еще много таких историй. И обязательно подписывайтесь на запасной канал Тато Радио. Ссылки будут в описании. И вообще, если не сложно, донатьте. Нам ваши донаты нужны, мы их направляем в нужное русло. Я всегда даю отчеты, куда ваши денежки потратил. Я пошел дальше.